Всем самое доброе и самое волшебное утро. Давайте начнем нашу гимнастику, как всегда, с лимфатического протрясывания. Поднимаемся на носочки и ударяемся резко пяточками в пол. Плечи повыше и резко тоже их сотрясаем. Запускаем лимфатическую систему для очистки нашего организма от продуктов распада, от токсинов. Не менее 100 раз нам нужно это сделать. Удариться пяточками в пол. И пока трясем свое тело, посылаем лучики благодарности в этот мир. Благодарите всех, кого вы хотите поблагодарить. Молодцы. Сейчас проверю. Звук, да, отлично. Оборотком проведем 5 раз указательными пальчиками и большими пальцами жестко под челюстью, по остальными по щекам, по ушам, по шее проглаживаем, ключицы хорошенько продавливаем. Тоже 5 раз. Убираем отек от лица. Молодцы. Ладошка к ладошке, локоть к локтю. Руки заводим за уши. Делаем глубокий вдох. И не выдыхая, сгибаемся в 7-м шейном позвонке вперед. Возвращаемся. Выдох. Еще раз вытягиваемся. Вдох. Теперь назад. Еще раз вдох. Вдох. И в сторону пошли. Улыбаемся. Еще раз вдох. Вдох. На другую. Молодцы. Еще раз делаем вдох. Сгибаемся в тазобедренных суставах. Распускаем ручки. Устанавливаем ладошки на тазобедренные суставы. Локти выпрямляем, плечи назад старайтесь. Постоим так, понаслаждаемся растяжкой поясницы. И пошли спускаться с прямыми ногами и спинкой вниз. Руки отведем подальше. Растянем хорошенечко всю заднюю миофасциальную линию. Делаем вдох глубокий. Выдох коленком. Ладошки устанавливаем вдоль стоп. Одна нога уходит назад. Дышим животом. Подбородок тянется вперед. Вторая нога уходит назад. Выравниваемся в позу в планочку.
Боковая планочка. На другую сторону. Вторая нога идет вперед. Угол всадника номер 2. Поднимаемся. Ручки сразу же в замок за головой, над головой. Расплющим второй подбородок от грудину. Отпускаем ручки и тянемся вверх подбородком. Голову назад не запрокидываем. Проглаживаем платизму. Мышца, которая идет от челюсти до ключиц. Заодно еще уберем отеки от лица этим движением. Дожмите ткани под ключицами, потяните голову в сторону. Хорошенько растягивая там, где тянем. Молодцы, теперь базовый комплекс. Поворачиваем голову в сторону. Максимально. 2 вдоха, 2 выдоха. В другую сторону. Наклон к плечу. К другому. Подбородок вперед, назад. Еще протянем платизму. Молодцы. Теперь ручки в замок за телом. Лопатки вместе, руки как можно выше вверх поднимаем, голову укладываем на площадочку. Сокращаем заднюю поверхность нашей шеи. Распускаем ручки, захватываем себя за затылок и аккуратненько поднимаем голову, пошли в растяжку, на голову не давим. Поднимаем голову с компенсацией, с давлением, то есть головой давим на руки, руками на голову. Еще раз уходим в растяжку. Поднимаем с компенсацией. Распустили руку на пояс, плечо как можно выше, голову на плечо, еще подтяните как можно выше. И держите максимальное напряжение в этой области, чтобы как можно лучше сократить боковую поверхность нашей шеи. Чтобы хорошенько потом растянулась фасция. Захватываем себя другой рукой и пошли в растяжку. Поднимаем голову с компенсацией.
Еще раз уходим в растяжку. Поднимаем с компенсации. Еще раз уходим в растяжку. Распустили. С другой стороны то же самое. Плечо как можно выше, голову на плечо. Захватываем себя другой рукой. Пошли в растяжку. Поднимаем с компенсацией. Еще раз уходим в растяжку. Распустили. Ой, вернее, поднимаем с компенсацией. И сейчас распустили. Руку на поясницу. Плечо как можно выше. За себя. Подбородок в другую сторону. И уложили на это плечо. Еще выше. Давайте поднимем плечо. Еще его назад отведем. Максимальное напряжение в области трапеции. Захватываем себя другой рукой. Пошли в растяжку. Подбородок вперед. Подмышки и в сторону. Возвращаемся. Удерживаем с компенсацией. Еще раз уходим в растяжку. Возвращаемся. Удерживаем с компенсацией. Распустили. Теперь с другой стороны. Руку на пояс, на поясницу. А выше, плечо как можно выше, за себя как можно дальше. Подбородок в другую сторону уложили. На валик из трапеции. Еще давайте поднимем выше плечо. Еще его назад отведем. И самое главное, держите максимальное напряжение в области трапеции. Все остальное тело и так расслабленное. Захватываем себе другой рукой и пошли в растяжку. Подбородок вперед, подмышки и в сторону. Вторую руку закидывайте, если не хватает растяжки, закидывайте на поясницу, тогда лучше будет еще растяжка. Возвращаемся, удерживаем с компенсацией. Еще раз идем в растяжку. Возвращаемся. Молодцы, распускаем. Теперь круговое движение головой. Голова идет назад. Вдох. Возвращается вперед. Выдох. Делаем медленно. Самое главное медленно. Не торопимся. Голову не запрокидываем. Контролируем каждое движение. Но при этом старайтесь по максимальной амплитуде. В другую сторону.
Молодцы. Руками махи назад. Вытягиваем сначала макушку вверх и улыбаемся. 20 раз. Теперь в локтях внутрь 10. Наружу 10. В кистях также по 10 раз. В каждую сторону. И давайте протянем пальчики во всех проекциях. Шпагатики. Вытяжка с подкруткой. Здесь напомню, здесь у нас идет меридиан легкого, меридиан толстого кишечника, меридиан кровообращения, меридиан тройного обогревателя, меридиан сердца и тонкого кишечника. И все то же самое сделаем на другой руке. Шпагатики. И вытяжка с подкруткой. Теперь круговые движения корпусом. Вдох назад, выдох вперед. По максимальной амплитуде. Старайтесь, чтобы было задействовано максимальное количество позвонков. По 7 раз в каждую сторону. Другую. Молодцы. Теперь в тазу. Также вдох назад, выдох вперед. 7 раз в каждую сторону. Молодцы. Небо-земля. Упражнение: согните колени, локти. Сильно-сильно напрягите все тело. Глубокий вдох носом. И выдох ртом. Поднимаем противоположную ногу, руку. Вдох носом. Выдох ртом. Не забывайте напрягать ягодицы. Встаем на одну ножку. Ловим баланс. Круговые движения в тазобедренном суставе по 7 раз в каждую сторону. Тоже по максимальной амплитуде. Другую. Колени в 7 раз. Другую сторону. Стопе. И протянем пальчики. Сначала так изверните их. И подъем ноги хорошенько растяните. Теперь обопритесь назад. Перекатитесь с одного на другой пальчик.
Встаем на другую ножку, ловим баланс. И все то же самое по 7 раз в каждую сторону. Колени. Стопе. И протянем пальчики. И так, и так. Встаем звездочкой, наклоны к противоположной ноге. Все ниже, ниже, с концентрированным выдохом. И с благодарности земле матушки. 16 раз, поехали. Молодцы. И теперь закидываем ножку за ножку. Хорошенечко. Как можно выше и как можно дальше за себя. 16 раз. Молодцы. Сегодня я вам покажу упражнение по работе с легкими. Мне в комментариях написали от кашля, как избавиться от кашля. Ставим пальчики вот здесь вот в районе груди. Ну, вообще между третьим и четвертым и пятым ребром. Ну, чтобы вы тут правильно посчитали, нашли. Ставьте вот так вот между ребер 4 пальца, тогда точно попадете в районе груди. То есть ставим между ребер, но максимально близко к грудине, которая сплошная кость у нас посередине идет. Кстати, перед этим можно сначала растереть хорошенько грудину. Саму грудину, прям косточь, вот так вот прям вкладываем кулачком. Здесь у нас идет нейролимфатические точки диафрагма. Диафрагма у нас тоже отвечает за легкие, за дыхание за наше, вернее. Поэтому можно сначала ее хорошенько растереть. Потом ставим вот так 4 пальчика между ребер, максимально близко к грудине. И делаем вдох. И на выдохе хорошенько растираем. И при этом, смотрите, выдыхаем сначала полностью. Делаем так вот. Вдох. И дальше массируем. И еще до выдыхаем. Еще раз. Вдох. Выдох. И до выдохи. И представляете, как вы из легких всю застоявшуюся энергию, да, всю какую-то негативную энергию, которая там скопилась, все выдыхаете. Еще раз. Вдох. Как правило, много еще воздуха до остается. Вот надо выдохнуть максимально.
Это первое. Второе, еще, конечно же, простукиваем хорошенечко кулачками область легких и со звуком. Вот так вот. Это прям надо постоять и подольше, прям, ну, как минимум минут 5, прям вот так вот со звуком постучать хорошенечко. Поверьте, выйдет все, что нужно выйти. Поставьте обязательно баночки на эту область, на область спины, там, где легкие. Банки невероятно круто улучшают кровообращение, вытягивают все, что нужно вытянуть оттуда ненужное, да? И одно из движений, это вот прямые ручки, мы поднимаем вверх, и здесь сильно низко не надо опускать, ну вот угол 90 градусов. Вот так вот боком покажу вам. Обязательно это нужно делать с открытыми окнами, чтобы был свежий воздух. То есть дышим глубоко, и вот такое дыхание. Тоже поделайте так, ну, сколько хватит сил, да, насколько есть, тело позволит вам. А еще хочу показать на раскрытие плечевых суставов. Я обычно возле стенки его показываю. А еще можно взять с поясом упражнение. Но лучше делайте это сидя, прям на коврик садитесь. И любой пояс абсолютно возьмите. И возьмите такой пояс, чтобы расстояние такое должно быть между руками, насколько у вас сейчас, на данный момент, позволит тело повернуть руки назад. Вот смотрите. То есть не раздвигая, да, и не сгибая руки, нужно опустить их назад, поднять, опустить. Ну, делайте обязательно на коврике. Садитесь на копточки. И вот такое вот движение. Раз. И тоже следите за тем, ну, то есть если поначалу не тяжело, раздвигайте, делайте пошире, чтобы расстояние здесь было. Но самое главное, чтобы у вас плечевые суставы одновременно проворачивались. Не по очереди, а именно вместе. То есть раз. Обязательно вы делаете вдох-выдох носом. Глубокие дыхания. Не задерживаем при таких упражнениях. Ну, немножко давайте постоим возле стенки. Прижмите пятки, ягодицы, лопатки, плашмя, затылок. Макушкой тянемся вверх. Таз чуть-чуть подкрутите, чтобы сильно большого изгиба в пояснице не было. Затылок тоже хорошенько прижмите, чтобы шея тоже не слишком прогибалась. Но при этом тело постарайтесь расслабить. То есть подкрутили, но это не означает, что нужно какое-то сильное напряжение держать. Тело максимально расслабленное, только вверх тянется. Ну и давайте пока стоим 15 раз по деснам в каждую сторону языком. Сейчас пока стояла, вспомнила, моя семья уже много лет не болеет, и я в том числе, но я имею в виду простудными какими-то заболеваниями такими, да, ну и вообще, слава богу. Но я вспомнила, что когда-то кашель я еще лечила молоко, полстакана молока горячего и полстакана минералки. Все это подогревается и выпивается на ночь. Ну, неважно, кстати, вот эту с молоком минералку можно пить в любое время. Она тоже хорошо кашель лечит. Или еще в горячее молоко ложку меда и ложку прополиса. Тоже я помню, что... Но вот это нужно выпивать на ночь, прямо уже в постели. Лежа в постели, и тогда вы... Ну, я помню, что ночью спокойно вообще можно проспать, но ни разу не закашляв. Это прям уже нужно сразу... То есть оно горячее, выпиваешь, согреваешься, и тут же в постельке уже тепленько.
чтобы не остывать. Тоже хорошо помогало. В общем, всегда нужно какие-то способы, методы искать, чтобы избегать таблеток. Потому что таблетки очень много всяких противопоказаний. Да? Ну, конечно, это если необходимости уже, ну, уже никуда не деваться. Да? То есть, но старайтесь все равно как можно меньше употреблять их, потому что противопоказаний еще больше, чем показаний. Поэтому я знаю, что очень многие люди прям сидят на этих таблетках и потом удивляются, почему голова кружится, почему там то-то болит или что-то, когда горы, просто горы таблеток выпивают в день. Поэтому, ну, я думаю, тот, кто со мной делает гимнастику, это не для вас. Вы, скорее всего, таблетки не пьете. Вот, поэтому я вам желаю здоровья, крепкого. И самое главное, хорошего настроения и позитивного настроя. Тогда будет все хорошо. Я вас очень люблю. Пока-пока. Самого счастливого и продуктивного дня сегодня.